Город РДН достаточно хорошо развит. В нем выпускаются приборы по импортным технологиям, производятся экологические продукты, изделия из чистой меди и шерсти. От Кондала, после трех лет работы в Южной Корее, открыл в Монголии цех по производству строительной фурнитуры по корейской технологии. У него очень много заказов, так как его продукция по сравнению с китайской отличается качеством и красивым дизайном. Но для расширения производства ему необходим льготный кредит. Все технологии и стандарты производства я изучил самостоятельно. Тут вопросов нет. Вопрос только в финансировании и в новых рабочих местах. Компания Мунхтангериин Ташур производит беговые дорожки, детские площадки, половники для офисов, и все это из старых покрышек. Тут также требуется финансовая поддержка для внедрения экологического оборудования. При строительных работах выделяется бюджет только на бетон, а вот на покрытие его резины средства не планируются, и такие работы не выполняются. А это связано с безопасностью и качеством. В Орхона и Маке около 600 организаций и 200 семейных предприятий. Для поддержки семейного бизнеса их проекты тоже ждут включения в программу льготных кредитов. Проблема для производителей состоит в сбыте продукции. И в этом году мы откроем центр семейной торговли, объединим 20 семей и обеспечим возможность сбыта продукции сразу в одном месте. Это одно из наших решений для поддержания семейного бизнеса в Аймаке. У производителей из Эрденета есть много преимуществ, но пока нет возможности расширить экономические границы и выйти на столичных потребителей. При обновлении технологий их контингент остается прежним, поэтому эрденетцы предпринимает свои меры для выхода на рынок Улан-Батора и планирует открыть в столице торговый центр имени своего города. Салангос, Станислав Казагаев, Энн Аист